на воздушный шарик. Давай запустим, пока ветер, пока солнышко. Отпусти его, малыш. Это мотоцикл. Ну, попробуй, да. Свобода. Свобода. Смотри, вырвался. Это мотоциклист. Он сейчас это... Хрен там два. О, смотри, кстати, на переднем едет. Он такой, знаешь, парит, как космический, да, какая-то фигня. Видимо, ветер вниз, он дает ему подняться. Вот я хотел просто к этому дубу подойти, пойдем сюда, идем. Да, да, я офигенный нас, никогда такого нас-то не видел. Можно идти по полю, просто по полю, и проваливаться. Хотя глубина снега мы ножом померили сантиметров 20. Сейчас. С полметра, да? Эта глубина не до самого конца даже у нас. Стоит он провалиться, да, смотри? Неудачно наступил, провалился. Оп! А, по колено. Вот, да. Офигенно, что сейчас сверху можно так идти. Вот она. Красная башня. Сейчас мы будем бутеры хомячить. Точка привала. Вон там лыжники. Я говорю, вот на эту красную башню мы собираемся залезть. Как только будет светло. Яркий? Да, яркий. Будет потеплее. Полезем наверх. Возьмем альпинистское снаряжение. И попробуем туда забраться. Может быть, не через все, через окно, потом через следующее окно страховкой залезать. Поезд, кстати, поехал там в лесу. Вон, видишь, вагоны. На камере, наверное, не видно будет. Вот такая башенка. Залезть оттуда и пофоткаться. Миша! А, ты там? Я думал, ты внутри. Эй! О! Да, тут ходил, тут здесь мусора много внутри. Сюда можно залезть. Культурный безалкогольный отдых. Ликер на самом деле. Ой-ой-ой, фига себе, там глубина. В лесу сразу по пояс уходит. Я не знаю, надо приходить отдельно с топором. Такой гигантский сувер. Видишь, кривая елка, тут место проклятое. Гиблое. Кривая ель и гигантский, просто гигантский сувер на такой тоненькой березке. На такой тоненькой березке. Какая здоровая болячка. Что, давай геометку поставлю. Шикарная погода, пасмурно, то солнышко. Примерно растения, деревья необычные. Мини-снеговики. Во-во, совсем мини. Это кар, это как он, из Южного парка. Круглые. Да. Там много. Черепашка-ниндзя. Похож. Красота. Хорошо в лесу, когда погода благоприятствует. Нет, я говорю, это леший ходит, лепит. Человек.
маленький тут. Что-то так с глазами. Они друг с другом разговаривают или целуются. Тропинка. Точно лес. Красота. Так, ниндзя. Фузан. Ниндзя-фузан.